дорогие друзья, добро пожаловать на наш канал. Если вы вдруг все еще не подписались, то обязательно это сделайте, так как впереди у нас, надеюсь, интернешнл, и будет очень много интересного контента, наконец-то, Слана. Ну а пока мы вас продолжаем знакомить с нашими игроками, с нашим составом, и совсем недавно на канале вышло огромное интервью с Миложулом, поэтому, если вы вдруг тоже не видели, обязательно загляните и поставьте Максиму огромнейший лайк. И сегодня уже мы с вами познакомимся немножечко поближе уже с четверкой нашей команды, а именно с Даниалом. Поэтому вам приятного просмотра, ну а мы начинаем. Всем привет. Смотри, когда я готовилась к этому интервью, я посмотрела очень много разного контента вместе с тобой, начиная от интервью в других организациях и заканчивая каким-то фановым контентом вместе с твоими бывшими тиммейтами. Но практически никогда ты не говоришь ни о своей семье, ни о своем детстве. С чем это связано? Ты просто не хочешь дариться своей личной жизнью или просто никто никогда не задавался таким вопросом? Нет, у меня никогда не было таких запретных тем, можно сказать. Просто, возможно, такие вопросы не задавались. Благо, сегодня мне интересно абсолютно все, что связано с тобой. Я думаю, что наши зрители разделят мое мнение в комментариях. Поэтому хочу начать как раз с твоего детства: в детстве ты хотел стать военнослужащим, и после школы даже пошел в университет на юридическое. Угу, все верно. Обычно это происходит тогда, когда берут с кого-то пример, либо идут по чем-то следам, возможно, родных, либо близких. Как у тебя это произошло? Наверное, это просто все пошло с детства. Я постоянно раньше очень много смотрел фильмов военных, потому что я был много времени у бабушки с дедушкой. И дед у меня постоянно смотрел всякие фильмы про военное время. И мне они очень нравились. Я вместе с ней лежал, смотрел. Тоже представлял, что бы я там делал. <с> я даже думал, что вот пойду в колледж там, на юридический, потом пойду в армию. В армии останусь по контракту и буду дальше служить, носить форму. Мне это прям очень нравилось все. Но потом как-то все пошло не так после второго курса. Я начал играть в доту и сам пошел, поехал. Об этом мы сегодня тоже обязательно поговорим. А, есть ли у тебя братья или сестры? Да, у меня два родных старших брата, еще очень много двоюродных сестер и братьев. Они играли, либо же играют? В компьютерные игры сейчас? Ну, раньше, конечно, играли тоже. Сейчас уже, думаю, не играют, но следят за мной, за моими играми. Следят, смотрят, тоже пишут, поддерживают. А если бы я попросила бы твоих родных либо близких, ну, в том числе, к миру братьев, рассказать, каким ты ребенком был в детстве, как думаешь, что бы они мне ответили? Я не знаю даже. Сказали бы, что я люблю играть в игры, наверное, так. Что и больше я ничего. Я очень, очень много играл в компьютерные игры. Ну а что еще? Ну то, что я никогда не встревал какие-то проблемы. Угу. Спокойный, хороший. Спокойный, да, спокойный такой парень. Просто. Наверняка же есть какая-нибудь смешная история, которую обычно рассказывают всегда на всех домашних семейных посиделках. Вот как раз такие вот со всеми ними были все смешные истории, как они попадали куда-то, все их передряги, трагедии. А вот со мной вообще ничего не было. Ты вот сказал, что они бы мне ответили, что ты очень много играл в компьютерные игры. Помнишь ли ты свою самую первую игру за пока? Самая первая? Да, я думаю, это GTA. Там какая-нибудь Васити, по-моему, была самая первая, которая играла. Или Сан-Андрес. Васити, по-моему, потом Сан-Андрес. Вот я очень много в GTA играл, любил тоже играть. Как... Собирать пять звезд и просто убегать от полицейских. А как ты пережил миссию с вертолетиком? Ой, что-то я, я, помню, по-моему, пытался пройти, но так ни разу и не прошел. Но она у меня тужилась как невозможно Мне кажется, что только избранные вот смогли ее пройти. Простые смертные такие никогда, вообще никогда. Вам приходилось, кстати, спорить с братьями по поводу того, кто будет играть, либо работать за ПК? Нет, у меня как такого дома компьютера самого не было очень долго. Я только, по-моему, в колледже себе свой компьютер взял, это мне брат его купил. От uh -huh. этого я играл у двоюродного брата, у него стоял дома компьютер. Вот обычно я там играл, и мне всегда давали время, чтобы я поиграл. Если я прихожу, значит, я играю. Mm, хорошая позиция, мне она нравится. Почему-то, к сожалению, у меня в детстве так это не работало. Но, видимо, тебе в этом плане повезло. Но в детстве ты был частым гостем компьютерных клубов иногда после уроков иногда вместо уроков и иногда даже с ночевками а во что вы играли с друзьями вот когда я уже активно ходил в компьютерные клубы я уже только в доту играл только в доту все игры вот допустим нет ну вот были было время но это небольшой период был когда я приходил я играл в звездные войны в GTA тоже, в серию Сэм играл. Я садился там, у меня было немного денег, а там, может, на 30 минут сяду или на 15 минут сяду, и сижу, и 15 минут играю в серию Сэм. Мне Сашева Саша говорил, типа, не садись меньше, чем на час, типа, зачем ты садишься на 15 минут? Когда ты последний раз был в компьютерном клубе? Вот, относительно недавно. Наверное, недели две назад, когда я домой все ездил. У нас сейчас отдых. Я летал в Павлодар к себе домой. И там с друзьями в компьютерный клуб сходил, поиграл немного. Увиделся с теми, с кем я вот начинал играть в доту еще. Ну, играли, конечно же, в доту. Да, играли в доту. Э, как отреагировали ребята, которые были в тот момент в клубе, очевидно, ну, тебя, я думаю, часто узнают на улицах, тем более в родном городе. Ну, да не то, что даже если узнают, все равно так вид особо не подают. Потому что зачем лишний раз, что то что? Как Как-то это знаешь, активно показывать, о, это же типа он. Ну, немножко не такой менталитет, может быть, не знаю. Uh -huh. Но потом, когда с ребятами, некоторыми сидишь, и они такие, типа, ты же Даниао, я такой, ну, или вампиры, я такой, да, он говорит, нифига себе. Ну, или mm -hmm. кто-нибудь смотрит просто рейтинг и спрашивает, сколько у тебя рейтинга, рядом кто-то в Dota тоже играет в последнем компьютере. Я говорю, типа, 10 тысяч, он говорит, типа, нифига себе. Типа профессионально играешь, такой, да, в Нави. Они такие, ох, нифига себе, в Нави начинают там больше спрашивать. А как ты познакомился с Дотой? Помнишь этот момент, и сколько тебе тогда было лет? Когда ты впервые увидел Доту, и понравилась ли она тебе с самого начала? Пусть будет пятый класс, наверное. Может быть, шестой. Лет 10? 13, наверное. 12, а. 11. Ну, пусть да. будет 11-12 лет. У меня брат работал в компьютерном клубе, твое, администратором. И я как-то с друзьями сказал: пойдемте, пойдемте в клуб, он нам бесплатно время включит, поиграем. Есть связи. И я туда прихожу, а он сидит, играет в доту. Даже помню, он играл на дровке в доту. И там что-то делает, трипл килл или ультра килл. Ультра я такой смотрю, говорю, это что такое? Он говорит, типа, это дота. Я говорю, я тоже хочу играть. Он говорит, тебе еще рано такую игру играть, типа, ты не сможешь, типа, она очень сложная. Я говорю, я хочу. Он говорит, ладно, я тебя включу, потом, типа, учись. Вот тогда я первый раз, в принципе, ее увидел, первый раз начал играть. Это была, по-моему, первая дота еще в Warcraft. Он мне писал гайды потом на всех героев, блокнотик я дал ему, и он мне говорил, типа, вот, пиши так. Где-то сам записал, где-то я писал сам. Я даже не, не помню имена героев, неправильно писал. Я писал. Кристал Мейбл, что-то такое. То есть, даже когда ты пропускал уроки, все равно ты их не пропускал, по сути. У тебя были просто другие уроки. Ну да, я учился играть. Понравилось ли тебе сразу Дота? Или ты такой, нужно приноровиться, привыкнуть, все очень сложно. В она сразу понравилась. Я там еще ничего не понимал, но я старался, смотрел, там что-то делал. Когда кого героя убьешь, у тебя сразу адреналин такой, я его убил. Есть. да, поэтому сразу, на какой-то волне такой интереса пошло все. Макс в нашем интервью рассказывал о том, что э, почастую у него в этих компьютерных клубах были разные казусные ситуации, но благо его спасало то, что он маленький. Бывало ли у тебя что подобное? Да нет, таких ситуаций особо не было. Единственное, ну вот это уже тоже старшие более года были, когда я в колледже учился. Там был компьютерный клуб, но хорошо работали только три компьютера, остальные либо зависали, либо тебя выкидывало, либо они перезагружались, либо еще что-то. Вот когда я сидел в лодке, когда играл на одном из таких хороших компьютеров, потому что мы 24 на 7 были, и мы как бы Забили с другом своим, то что первые два компьютера это наши, мы всегда на них сидим. А там были тоже старшие ребята, которые постоянно играли, любили поиграть. И как-то раз один подошел, я говорю: типа, вот у меня сейчас будут игры. А он такой: Я хочу сесть, типа, Пересядь на пару игр туда. Мы сейчас типа быстро сыграем и уйдем. Я говорю, типа, нет. Ну, в итоге он меня все равно отжал компьютер, я пошел пересел такой недовольный. Но они поиграли, ушли, и я уже вернулся, уже всю ночь сидел за своим компом. Пестынники, как так можно? Ну, надеюсь, что эти ребята посмотрят это интервью, им будет стыдно, они об этом обязательно напишут в комментариях. Uh, обычно многие из нас узнают о существовании как такового как компетитива именно благодаря каким-то крупным ярким турнирам типа Intel в Dota либо же мажоров в КС. Как ты познакомился и узнал о том, что существуют киберспортивные клубы, соревнования, uh, сама сцена, ну и в целом киберспорт? Это было первый раз в 2015 году когда я посмотрел Free to Play. В принципе, вот после просмотра Free to Play у меня все как будто поменялось, все изменилось. Я решил, что я хочу тоже играть. Я увидел там HYHY, по-моему, у них был. Потом Дэнди, Эфир по-моему, про них рассказывалось. И я посмотрел на них и думаю, офигеть, я тоже это хочу. Мне это прям очень нравится. И с 15 -го года вот начал, ну, идти к этому, наверное, стремиться как-то. Еще момент был один в компьютерном клубе, как-то сидел у себя в городе. И у меня было тогда 6000 ммр, по-моему. А тогда максимально было то ли 9. Да, наверное, 9000. И ребята рядом сидели тоже взрослые, такие вдвоем говорят: нифига себе, у тебя 6000. Я говорю, да, они можно сфоткать? Я говорю, сфоткайте. Они сначала сфоткали, самое прикольное, а потом типа говорят: а зачем ты вот играешь столько времени? Ну, ты же. По-любому давно играю, чтобы 6 бить. Я говорю, типа, ну да, вот хочу играть на просто сцене. Они такие мне: Да это фигня, ты чё забей? Ты типа не пробьешься. Лучше, типа, нормальным делом занялся бы. Хотя до этого, знаешь, минуту назад сфоткали рейтинг, такие удивленные. А потом говорят, типа, да не, ничего не получится, лучше бы играл. Под одним из твоих постов в инстаграме я нашла очень-очень милый комментарий. Ты mm -hmm. наверняка знаешь, о каком комментарии я говорю: Мой сыночек, наш чемпион, мы гордимся тобой, побед тебя побольше. И а, это mm -hmm. очевидно написала твоя мама. Правильно? Да. Yeah. И безумно Правильно. приятно видеть такую классную поддержку от своих родителей. Но всегда ли так было? Как они вообще изначально реагировали на то, что ты так много времени проводишь за ПК? Я бы не сказал, что мама как-то критично реагировала. Она давала мне играть, я спокойно играл, сидел, меня не трогали. Я поступил в универ, взял академ на год. И маме сказала, типа, вот, мам, смотри, дай мне один год, и я буду вот играть на просцене и буду зарабатывать вот столько-то, допустим, там, тысяча долларов, по-моему, сказал тогда. Вот мне просто один год дайте, я поиграю, спокойно буду играть дома, и все будет хорошо. Ну, может, она и не поверила на тот момент, но сказала, типа, ладно, хорошо, меня никто не трогал, я спокойно играл год. Ну, год прошел, ничего не изменилось. Я маме говорю, мам, мне нужен еще один год. Чуть-чуть буквально. Осталось чуть-чуть. еще год. долларов есть еще 5 баксов, буквально год. <laughs> да, но ну, она так, нет-нет, иногда все равно напоминала, говорила мне, может, на учебу снова возобновишься, или, может, работу найдешь. Я такой, mm -hmm. нет, мам, все, все будет нормально, поверь мне. Интересное все, предложение, и... но я, наверное, откажусь. Ну и год прошел, и как бы и все, и пошел, поехал а там. Даже меньше, там месяца 4, по-моему, прошло, и я уже на свой первый, ну, не на первый, но на буткемп полетел, где мне уже начали платить. Это были вообще твои самые первые деньги, которые ты заработал в своей жизни? Ну, до этого у меня были тоже свои заработки, когда я первые 100 долларов заработал свои. Это у моего брата знакомый был, и у него был заказ, по-моему. Надо было для школы покрасить стулья. Там, по-моему, 100 стульев, что-то такое, баллончиком, краской. Это перед как раз сезоном учебным было. Перед учебным годом, летом. Я вам mm -hmm. мне сказал, хочешь заработать, типа, за пару дней там буквально. Я такой, да, давай. Он такой, вот, нужно покрасить там 100 стульев. Я такой, да без проблем, давай. А мне это, я там -то, молоч тоже был. И я друга с собой позвал, мы вдвоем там весь день сидели под жарой. Красили эти стулья баллончиками, одели маски, потому что воняло невозможно. Ну конечно. Но ничего покрасили, справились. Ты вот как раз рассказывал в интервью, что первый курс ты учился на одни пятерки, да. а потом ты начал играть в Доту и вот цитата, и больше ушел в это русло. Что это значит? Ты все-таки продолжил свою учебу и параллельно играл, или ты решил посвятить все свое время только киберспорту? Потому что мне осталось это непонятным. Нет, но Я на втором курсе начал играть в Доту где-то После первого семестра, это после первого полугодия, я полностью уже играл, я перестал ходить на пары. Но у меня были очень хорошие отношения с моим куратором, поэтому он меня прикрывал постоянно. Я ему прям писал на WhatsApp, я сегодня не приду. Или он мне пишет, ты где? Я такой, я играю, типа, меня не будет сегодня. Он, он, такой задолбал, и все. <laughs> у нас такие достаточно хорошие отношения были. И третий курс, я практически в колледже почти вообще не появлялся. Я там был буквально два месяца за весь год учебный. И все равно у меня все были четверки, ну, там некоторые даже пятерки ставили за счет моего хорошего отношения с преподами. Потому что первый курс я работал... Мы учились со второй смены, я приходил в первую смену с утра и до обеда я поработал помощником Заведующий. Я там ходил со всеми преподами, общался, заполнял какие-то таблицы в Word, проверял посещаемость других групп, и мне за эту скидку давали 50% на учебу. То есть у меня были отношения очень хорошие со всеми. Второй курс я начало тоже очень хорошо ходил, все делал, но вот второе полугодие уже перестал ходить, а третий курс почти вообще не появлялся. По итогу мне там пришлось потом купить даже несколько... Э Учебников, чтобы мне тройку не влепили, по-моему. Я без троек закончил колледж, по итогу. У меня там еще не хватило трех пятерок, по-моему, до красного диплома. Вот что значит крутые социальные навыки. Давай поговорим с тобой о твоих никах, в частности, о XS Vampire, под которым ты очень долгое время и выступал. Почему именно такой ник ты себе выбрал? Я недавно эту историю как раз тоже рассказывал. Мы тоже на тусовке были квери Я смотрел Дневники вампира. Вот когда я играть. Я тоже смотрела, поэтому все нормально мне очень понравился сериал. Я там первые, по-моему, три сезона посмотрел вот, вот, прям подряд вот все серии, сутками сидел, смотрел и прям очень быстро полетели. Я, name, я решил, что поставлю себе ник вампир. У меня uh -huh. как раз еще у меня еще были клыки тоже, два сверху, два снизу. Я думал, я точно вампир. Я как-то поиграл с этим ником вампир какое-то время, потом подумал, что это слишком скучно. Ну, потому что слишком короткий ник может быть или... Ну, просто-просто вампир. Я думал, мне какая-то приставка нужна, чтобы он Поинтереснее выглядел, звучал. Я смотрел инт, это шестой инт был, когда ликвиды выиграли с мираком И там они как раз играли против... Я не помню, в какой команде тогда XXS играл, но я увидел просто ник, он там на шейкере просто разносил XXS. И я подумал, офигеть, XS Vampire. Звучит круто. И я у него спер, короче, две буквы и просто себе поставил. Вот так и получилось, XS Vampire. Почему ты решил по итогу сменить свой ник на Даниал? Я еще хотел его сменить очень давно, по-моему, после первого сезона в Гамбит еще. Но тогда меня отговорили, по-моему, Ваня ЧСВ сказал, что не стоит ничего менять, пусть так и остается. Я такой, ну, в принципе, мне не принципиально, пусть остается, мне не горит. Ну, а потом после этого я уже не особо-то где-то и играл, чтобы менять свой ник. Вот как-то перерыв там случился, насколько у меня, на пару лет минимум. Mm -hmm. И вот сейчас, когда уже в профессиональный сезон зашел в gdpc, я подумал: вот момент, как раз нужно поменять никнейм. Я а думал, какой никнейм поставить. Я думал, у меня был ник еще. Я хотел поставить Аврора. О, еще какой-то был. И, но решил остановиться. Просто Данила поставлю. На каких позициях ты изначально начинал играть? И как ты вообще пришел к четверке? Изначально я играл на тройке. Потому что тогда игрался на... Я, короче, когда начал играть вторую доту, я очень много смотрел за Джерексом на ютубе. Я смотрел разные видосики, и вот Джерекс мне очень понравился. И он там на Эрспирите всех просто выносил. И все писали, это имба-герой, по нерфити еще что-то. И я смотрел, как он всех выносит, и думал, вот это круто, я тоже хочу так. И я играл на Фейне, тогда еще Оффейне в Эрспирит игрался. Был Ирспирит, Иршейкер, еще какие-то герои. Но я, по-моему, только на этих двух играл. И вот потом как-то с метой, с метой... Они больше в четверку ушли. И я стал играть... И этими же героями просто начал играть на четверке уже больше, они на тройке. А потом уже и в пул начали другие герои добавляться уже больше, как на четверку. А на какой позиции ты не хотел бы играть ни при каких обстоятельствах? Наверное, на миде или на керри. Чего? В большей степени, возможно, на миде, потому что... Ну, чтобы играть на миде... Ну, безусловно, сейчас играть на миде легко, я не спорю. Там у тебя куча рун, ты всегда можешь восполнить ботов, там баунти лежат. Можешь просто на свой фарм играть, могут саппорты прийти помочь, и как бы ты 50 на 50 стоишь, anyway. Но мне не очень комфортно играть на мини почему-то. Может, потому что я не знаю, не чувствую, когда нужно куда выйти. Но это тоже от настроения зависит, потому что иногда бывает придешь тоже. Я играю паблики на миди. И она прям супер легкие игры, я все чувствую, иногда меня просто там выносят mm -hmm. вперед ногами. Не очень хочется играть. Ты на просцене уже более шести лет, и ты побывал в абсолютно разных командах, начиная от зараван и заканчивая уже э, командой Natus Свинсеры. Но львиную часть твоей карьеры ты провел как раз по тегам Гамбит. Какие самые яркие воспоминания у тебя есть с этой командой? Самые яркие моменты, возможно, то, что отложилось. тот мой первый приезд на Буткемп, когда я первый раз туда приехал. Колкова, у нас был Буткемп. Mm -hmm. Меня там Баня встретил, я зашел в дом, меня накормили, я пошел спать потом на второй этаж. Нам потом, когда проснулся, пошел уже с ребятами знакомиться со всеми. Это этот момент какой-то отложился. Ну и безусловно турниры. Мы там гонфинал финал играли ESL, -а. пять карт против TNC, Китай как мы провально сыграли тоже. Я думаю, все моменты, в принципе, вот Гамбит, игра Гамбит, два сезона. Ну, вот первый сезон, который насыщенный сам был. Я думаю, я его весь помню и каждый момент могу сказать, что он остался у меня в памяти прям так хорошо. А, давай тогда поговорим наконец-то о Нави. Какие были у тебя первые мысли и эмоции в тот момент, когда вам прилетел инвайт? Не знаю, мне кажется, я вот вообще не чувствовал. На самом деле, вот первые моменты я вообще не почувствовал, что что-то вот поменялось, Нави, даже после анонса. Мне кажется, первый раз, когда это случилось, это вот когда мы на буткемпе собрались и такой почувствовал, о, Нави. А второй момент, это когда нам форма пришла. И такой форму одеваешь, такой, нави. И тогда понимаешь, что это Нави. А вот до этих моментов, то, что там были анонсы, то, что нам сказали, нас позвали, там, то, что подписали контракт, какого-то вот такого вот сильного эффекта не было. Вот первый эффект это вот когда ты форму одеваешь. Ты тоже начинаешь чувствовать о, да. Или mm -hmm. когда ты вот на боткем приезжаешь, там с ребятами уже видишься. Это и ты понимаешь, знаешь. что вот это вот оно. А, на самом деле форма действительно очень крутая, поэтому, если вы вот смотрите на нас и думаете, какая же классная форма, где же ее найти, то переходите по ссылочке в описании в Navishop, и там есть не только форма, и худи, casual, очень много разных крутой одежды, и каждый из вас найдет для себя что-то подходящее. Поэтому заходите, заказывайте себе, либо же на подарочек. Как часто тебя вообще узнают? Просят сфотографироваться? Конкретно меня не особо узнают, но если узнают, что я играю в Нави, у них сразу начинается нифига себе. Нави? Серьезно? Типа, это правда? Я такой, да. Это вот такие, вау, ты крут. Ну, то есть, Нави, это, конечно, один из самых популярных. Его знают все, даже люди, которые за киберспортом не следят, они знают, что такое Нави. То есть, когда ты говоришь, что ты играешь в Нави, они сразу нифига себе, ты крут. Это уровень. Ты добился чего-то. Кстати, вот по поводу того, что ты как раз сказал, добился чего-то. Uh, было ли для тебя вот инвайт от Нави как подтверждением того, что ты на правильном пути делаешь все абсолютно верно, или на протяжении твоей карьеры у тебя не было вообще сомнений, ты такой, я знаю, куда я иду, я знаю, uh, что у меня все получится. Нет, безусловно, вот после моего перерыва такого долгого двухгодичного, можно сказать, инвайт в команду вроде Нави, вот, когда меня Малик позвал, для меня это было. Как, знаешь, такой очень приятный момент, что вот как бы все еще могу, знаешь, что там уже я уже до этого в других миксах поиграл. Но в любом случае меня звали в команды. Я там сам отказывался, потому что я думал, я тренируюсь. Я знал, к чему иду. Я не отчаивался, я дальше играл спокойно в ММ-чики, поднимал рейтинг и ждал либо свои инвайты, либо сам бы писал кому-то в межсезоне, либо в начале сезона. То есть я не был скажем так в отчаянном положении, но то, что меня позвали, мне очень приятно. А вот, кстати, два года инактива – это весомое время для любого киберспортсмена. Ты не получаешь турнирный опыт, там ты не тренируешься, uh -huh. у тебя нет турнира. Чем ты занимался все это время и, ну, насколько сильно это влияло там на твое эмоциональное состояние в целом? Вот, ну, я начал играть в всяких стаках разных, где-то немножко в одном месте поиграл, немножко в другом месте, с разными игроками. Там в один момент даже мы с Ники Кулом играли, потом он играл сезон. Mm. Там еще с другими ребятами тоже. Ну и вот лето наступило, как раз лето прошло, и там в августе сам мне писали вот несколько команд, у меня было несколько вариантов, и почти в последний момент мне Малик написал. А я с Маликом до этого хотел играть уже давно, потому что я понимал, что он сильный игрок. Еще со времен Севен, мы в Севенах еще вместе играли до в девятнадцатом году. Мы целый год, по-моему, вместе тоже играли в одной команде. И я понимал, что я бы с ним тоже хотел поиграть, и он позвал, и я как бы согласился сразу. Ну и вот мы начали играть в Бакчамп, там прошли в первый див, потом на нами подписали, потом упали во второй диф, и вот сейчас снова вернулись в первый див. Вот как-то так вот эти вот два года прошли, два с половиной года. И вот я понял, знаешь, пословицу одну очень хорошую, ку железо пока горячо. То есть нельзя брать большие перерывы вообще, особенно игрокам, потому что все очень быстро проходит. сколько часов ты суммарно наиграл в доту на данный момент? Это нужно перепроверить. По-моему, 20 с чем-то тысяч. 20 с чем-то тысяч. Скажу точно. 24 тысячи 112 часов. Я два года сидел, я же... Я сидел, я играл в паблике постоянно. Я все время играл, да. У меня не было никогда больших перерывов. Единственный вот большой перерыв, это вот сейчас, когда у нас отдых, я съездил домой на неделю. Я хоть и сыграл там несколько игр, но все равно большинство дней не играл. И, возможно, это один из самых больших перерывов, когда я в доту не играю столько дней подряд. Спустя 24 тысячи часов отказаться от желания стать военнослужащим, ты не жалеешь ни об одной минуте, проведенной в доте? Вообще ни капли не жалею. Если бы можно было вернуть время спять, я бы сделал все то же самое, даже еще раньше начал бы играть доту. Бывает ли такое, что ты устаешь от доты? Только если морально ты устаешь, когда ты уже не получаешь от нее удовольствия, только в этом плане когда ты уже сыграл много игр, и ты уже утомился очень сильно. Ну вот, к примеру, когда у тебя там, ну, прям лустрик, и все не так, и все не то. Бывает ли такое, что ты переключаешься на другие какие-то компьютерные игры, или наоборот, там, на реал-лайф какой-то, с друзьями, в зал тот же, вот что-то в таком роде? Такой, сегодня не день доты. Не, ни день не бывает. Я бывает, играю, но даже если я утомился, вот я такой: все, ладно, сегодня можно, допустим, не играть. Или вот сейчас можно не играть, я пойду что-нибудь поделаю. Я могу покушать, посмотреть что-нибудь. Могу позалипать просто в ТикТоке. Знаешь, там часик пройдет. Я такой уже ментально восстановился. Я такой, ну, можно и поиграть. Сыграю еще игру. Если снова проиграю, ну тогда уже ладно. Или еще две проиграю, уже все, можно сегодня не играть тогда. А какую ты кухню предпочитаешь? Домашнюю только домашнюю кухню. Очень uh -huh. люблю сильно. Пюрешку, там с котлетками, борщ какой-нибудь. Все, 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 хватит. Готовишь ли ты сам? Не знаю, можно назвать готовкой или нет, потому что это самое простое, элементарное. Я сейчас так хожу в зал, я и стараюсь питаться правильно. Я... Мой рацион состоит из гречка, рис, и макароны, вот что-то из одного, плюс грудка всегда ко всему этому, либо вареная, либо жареная, ну и там овощи, конечно, огурчики, помидорчики, совать. По поводу зала, как часто ты ходишь в зал? И в какой момент ты стал активно ходить в зал вообще? Я хожу три раза в неделю обычно в зал, но у меня бывает так периодами, я могу, допустим, три месяца подряд походить в зал, потом могу на три месяца забросить в зал и вообще не ходить туда. Потом снова вернусь, месяц похожу, месяц пропущу, два месяца похожу, месяц пропущу, потом снова вернусь, вот так вот. То есть это не то, чтобы у меня вот такое накопительное, постоянное, то, что я стремлюсь там, к каким-то целям массовым, да. А просто я по ощущениям чувствую, что вот нужно позаниматься, я хожу, занимаюсь, да, в свое удовольствие. Потом, когда я чувствую, что мне немножко в тлен это делать, я больше хочу просыпаться, кушать и сразу играть, у меня такие периоды бывают. Но потом все равно я возвращаюсь в зал всегда. Допустим, вот я сейчас прилетел с Павадара и такой подумал, все, мне нужно начать ходить в зал снова, я чувствую, мне нужно заниматься, а то без спорта мне уже тяжело становится. И я вот прилетел и в зал сразу, и сразу по питанию все себе настроил. А что смотришь обычно на YouTube, на кого подписано на твиче? Интерстеллер все еще любимый фильм? Да, любимый фильм. Я думаю, он всегда будет любимым фильмом. Так, ну на ютубе. Я в основном на ютубе только музыку включаю, фоновую. Просто там что-то у меня играет. Но иногда смотрю влоги команд разных. Ну иногда какие-нибудь рецептики, когда что-то нужно приготовить, я такой смотрю, и там мне кухарки там помогают, кто на ютуб выкладывает свои готовки. Я их смотрю, готовлю по их рецептам. Мне кухарки помогают. <с, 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 YouTube. <с, значит, кухарки с Ютуба помогают готовить. Но вот это еще одна штука, которую я не ожидала услышать в этом интервью, что иногда открываю рецептики на Ютубе. Вот так вот я утром в зальчик потом дотка, потом посмотрела в лук команды там вот с э, балийского мажора, а потом такой бах, и почему бы оладушки не сделать? Вот такой вот человечек. Так они вообще помогают, они очень все понятно объясняют. Конечно. Очень легко. Там вот столько сюда, столько туда, на огонь поставил, все. Да, ты сразу видишь, как оно работает, как оно... Начиная от того, как сварить яйцо, заканчивая, как испечь свадебный торт. То есть, в принципе, есть в интернете все. Главное это желание. Но это очень похвально, что ты сам готовишь и сам можешь себе приготовить какую-то еду. Тем более смотришь это на YouTube. Мне кажется, это достойно, друзья, вашего лайка. Когда ты уже сам начнешь стримить? А, сам. Я когда пробовал стримить несколько раз, но почему-то мне вот стрим вообще сложно дается. Я, возможно, попробую еще раз постримить через пару месяцев. Давай с тобой так договоримся. Если под этим видео будет три лайка... Три лайка? Да. 3, 3 лайка там точно будет. Это провокация с моей стороны. Если будет три лайка, то ты начинаешь стримить. Так, а временные рамки же какие-то должны быть, когда начать стрим? Ну, завтра. Завтра? Нет, завтра не смогу. И послезавтра, и до Клоунаин точно не смогу стримить. Короче, ребята, вот в после принципе, всей движухи можно будет. После всей движухи. В принципе, смотрите, я уже а, подготовила весь фундамент. Мы уже договорились, практически все зависит только от вас, поэтому я, как бы, для вас стараюсь. Поэтому ставьте больше лайков. Чем больше лайков, тем быстрее и больше вероятность того, что а, ты будешь стримить. Правильно? Обязательно. Байтер, но, но я вот не После символ. движухи я. Нет, я планировала стримить. Я даже думал сразу начать стримить с вебкой. Uh -huh. Uh -huh. Поэтому uh -huh. это в голове у меня уже было и. В скором времени должно быть и на Твиче. Тогда уже в, по традиции всех наших интервью в конце ты можешь сказать пару слов всем фанатам и тем, кто прямо сейчас смотрит это интервью. Ребят, всем спасибо, что смотрите влоги, смотрите наши игры, болеете за нас. Продолжайте следить, мы будем стараться показывать хорошие результаты. Всем пока! Огромное тебе еще раз спасибо за это интервью. Было приятно с тобой вот так вот поболтать и узнать о тебе немножечко больше. И я надеюсь, что мы, мы с тобой увидимся уже на интернешеле. Спасибо, я тоже надеюсь. А, друзья, вот на такой вот ноте мы заканчиваем наше интервью. Всем огромное спасибо за то, что посмотрели это видео. Обязательно пишите ваши вопросы в комментарии. Я думаю, в следующих видео мы на них обязательно ответим. Подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. И, конечно же, ставьте нам побольше лайков. Ну, а с вами был канал Navi Dota 2. До скорых встреч. Пока-пока.